Ми перебуваємо біля шістнадцяти поверхівки на вулиці Велика Кільцева. Це південно-східна частина Харкова. 28 лютого 2022 року. Російська армія, що наступала на Харків, своїми ударами зруйнувала три найвищі поверхи цього будинку. Сьогодні ми познайомимося із подружжям Сівових, які понад рік провели у підвалі цього будинку. Я можу вам показати якщо хочете. Дізнаємося, що довелося пережити за цей час. Я перший місяць. Я ось так там на дивані. і от так От я думала, що я в п'ятнашку попаду. Як разом добивалися відбудови. Год і вісім місяців. В подвале, не выходя. Сейчас я... О, тут. Опа. Пройдете? Ну, проходите. У меня умывальничек был сделан. Еще так осталось. Вот здесь раз нас помылись, все. Здесь стояла у меня буржуйка на всякий случай. Вот я ее убрал уже. Вон труба только осталась, так туда. Ну, за два мы когда света не было, ей воспользовались. Сейчас, если открою ее. Вот это помещение, где... Оп, сейчас крючу Вот оно, помещение, которое мы прожили год и два месяца. Вот этот диван спали мы вольтом. Жена здесь, я туда. Точно так же. У меня все на фотографиях. Каждый день. Одни шрамы остались еще же нас, когда вышли, так нас сразу схватили, эти медики, к себе. А тут все поливали, а тут все в крови были. Я сидел у себя, комнате, жена у себя, и все это вывалилось на нас. Нам повезло просто. Очень повезло. Потому что все это масса стекла шла на нас. Четыре человека все погибло, там вся полностью. И плюс еще один шел, и оказывается, что это наш наш товарищ, но ну, его не довезли, у него артерия была осколком перебита. Вот, а теперь вот смотрите, давайте. видите, вот они все побе э, строители сделали, побелили, это все остатки, все остатки. И покрасили перила. Вот. Да, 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 да. вот видите, поставили новые двери, это на, на всех этажах, потому что все двери были выбиты. Вот это все они ремонт делали полностью. Ну вот он лифт, во-первых, когда они разбирали крышу, пришлось им немножко разобрать и лифтовую, там где стоят все полностью. Ну вот там надо их все собрать. Это надо просто немножко потихонечку привыкать. Но она меньше ходит. Мы сходим в основном за продуктами, и то я иду с ней, чтобы потом эту тяжесть на себе тащить. Что, отдыхаем? Давайте отдыхаем. Вот стою вот так около окна. Смотрю. А вот там видно, вот как поднимается техника, идет меня И вот летит самолет, и, у -у, потом где-то. Как сердце не выскочило, миленький мой, я не знаю. Я первый месяц, я сидела вот так там на диване, и вот так вот. Я думала, что я в пятнашку попаду. Я была вот такая потом потихоньку, потихоньку сосед у меня с, с нашей, вот с соседи наши 42 каждый на день по пять раз. Ела на выходи на улицу. Выходи, на... ты можешь А у нас не, вон она разъезжала Правильно, потолок, если упал, ну, так потолок откуда? упал же, так что Это у нас. было да, тут? Тут Викон не было, зовсім ну, все двери валялись. Да, все. всех да. У мене моя онучечка у свою кімнату зайшла, коли ще нічого такого, і заплакала, заридала. Ну, ну, що ж, що ж що... вона уходила не з цієї хати, вона уходила, де її іграшки стояли, де все. І тоді дідусь каже, Лізонька, не филюйся, ми зробимо ще краще. Так невже ми будемо це сумувати? Ні, іноді буває. Ні, находить, находить, да. Ну ми знаємо. Один одного з 92-го року, коли запустили будинок, і оце ми над ними, вони під нами, ми над ними живемо. На Белгород іде вон йод машина йде з фарами. І вона кружна туди туда пішла на, mm, на дергачі. неї упала криша, потолок упав. Сказали, що нашу квартиру будуть робити. Да. До дев'ятого поверху будуть все знімати. Оте пішло все вниз. А а потім все це навіть. А потім По на нагору. Ліфти нам хоч трошки. Мені за них жалко їх. Перше це швидка скло. Досі. Якщо ти до неї не дійшла, то трапчини, а обов'язково витрусиш то скло. Скло, скло. Ану, три вікна, оці і там вікно. Так что... Маша, ты что пришел? А я же на камеру. У них ноги не ходили, задние ну на диван не мог залезть. Выходили его. Мотекать отсюда, так, когда вот ударили. А этот под ванной. Так ага. вот, Нила Ивановна не, не, пока его не забрала, не нашла, не вышла. Соседка это, это Светка или Сашка, не помню уже кто, за одну руку тянет, Женя за шкиряку тянет. Пошли ты, что-то сейчас дом завалится. А я под, под, под ванной вот этого, пока не вытянула, не пошла. Ой, вот, житель, вот он, какой это наш талисман. Плачу, говорю, ты ж смотри не умирай, я ж без тебя жить не смогу. Давай. Дала святой воды ему стал плакает, плакает его. Он... Попку какую уже отъел. На святом слове и а -а -а. со святой хозяйкой. Да. А хозяйка это как как вообще мы хозяйки. Приступили до работы, я вам сейчас скажу, 25 августа 22 года. Да. Это вот вот здесь, здесь все зарегистрировано, когда они привезли первые железяки. Да. Когда забор привезли, мы еще охраняли две ночи. Да. А вот 15 уже был кран, и Освин поднимая вот эти плиты, плиты, первые, ось пешки. Да. Это, наверное, я тебе. Ну, а кто? Ну, а кто? журналист. Когда особенно дом разбили, нам говорили, что не, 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 тут бы не будут ремонтировать, это же кооперативный дом, сами будете делать. Еще я, думаю, ну все, тех денег, что есть, не хватит на квартиру купить. Страшно было, пока окна не закрыли. Когда уже стали на закрывать немножко окна вот этим фанеры, да, кто пленка кто А то так вот выходишь на улицу, оно, одни, одни Нет, вот да. эти и вороны летают, и голуби в квартире. Первые шасси поставили на кран, там железо там и так далее. Первая плита пошла. Первая да. плита, вот начали уже разбирать и так далее. Да, трошки. Нас сто... тут червень обещали, мы засе... будем заселяться, то ну, уже в последний раз, сказав, да, сейчас. да. Ну, так мышные дни. не одни. Знаете, я писала в телеграме, как наш домик. Домик, как наш домик. И, домик, вот, домик, он, наш домик". и, и вот, вот я когда увидела прораба нашего, Петровича, Петровича да, Николая да, Петровича, да. вот что-то я ему поверила сразу mm -hmm. и, и думаю, ну, это сделает. Гуртом наш председатель поработала хорошо, да, документы, да. вся документация. И звонила. И... и самим что-то делать, да. да, Викторович? Да. вот именно, Проверять, где сам... какой кран течет, где какие... Мародеры. А ск... а Мародеры, да. Кто охранял, как мы полицию вызывали. Вот mm. было, когда где-то там далеко, ничего. Но я понимаю, что Купинск, не дай бог прорвут, то это ж мы на передовой. Ну так же нельзя, люди уже похило віку вику и вже они не заработали. На что, ну на что такая? Та да. Ана... я не могу. ну вот у них от переклинило что-то и все. Вот решили все перевернуть и сделать нам хорошо. Кому только? Сколько людей молодых погибло? Стою и кофе пью и смотрю на монакоте. Вон тучка какая-то интересная. Вот закат, вот восход. Очень рада, что выскочила, с Я думала, там я и умру. Я единственное, Бога ложилась и уставала, просила. Господи, дай дожить, чтобы хоть не тут умереть. Тяжело было. Ничего, пережили. Да, даст ничего. Бог еще поживем. Насывай летом. Вот война закончится, приезжайте к нам. Ну, сейчас скажу только, лифт Лифт, лифт. И за... лифт. Сначала говорю, вот воду, сделали воду, нет. Канализацию, сделали, уже все есть так. Теперь заходили, так говорят, ну что, ну что я могу сделать? А мы тоже понимаем. Кроме нашего дома еще тут полно этих домов. Так что удачи вам, девчата. Дякую вам. Все. Хорошо.